Слежка, сейчас войдет мама. Дочь, а что ты тут делаешь? Надеюсь, не уроки учишь? Губы увеличиваю. Ну ладно. Осторожно, мама рядом. Дочь, а что ты тут делаешь? Тиктоки снимаю. Ух, а я уж думала, прибираешься. Ты представляешь, как Люба рассказала? Пока ее дома не было, ее дочка унитаз мыла. Ты представляешь? Да ты что? Мама может спалить. Дочь, а ты куда собралась? Да, прогуляться. В шапке? А ну сними немедленно, на улице